Итак, в этом цехе собирают увлажнители воздуха и пылесосы. Пылесосы маленькие, ручные, автомобильные. Здесь работает сейчас одновременно 350 человек. Зарплата одного китайца 2500 юаней в месяц. Причем, что у них есть подработка. Работа у них шестидневная неделя по 12 часов, из которых 2 часа это обед. Не, в Китае рабства нет. Это все вранье.